Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Современные печи-буржуйки отличаются не только по внешнему виду и по стоимости, но также и по типу топлива, на котором они могут работать. Такие печи выпускаются в различных вариантах. Таким образом, они могут работать на электричестве, газе или на твердом печном топливе. Большой популярностью у населения пользуются небольшие печи-буржуйки, работающие на дровах и угольных брикетах. Они имеют современный и привлекательный внешний вид и могут быть установлены практически в любом помещении и без особого труда. Отапливать дом с помощью современной буржуйки очень удобно тем, что такая печь позволяет нагревать помещение очень быстро. Существенным недостатком такой системы отопления является сухость воздуха, малая теплоемкость и необходимость в постоянной топке нагревательной печи. В качестве нагревателя воздуха в помещении используется металлическая или чугунная печь, окруженная, как правило, очень оригинальным замкнутым футляром из металла и оснащенной чаще всего большой стеклянной дверкой, через которую можно смотреть бесконечно на горящий огонь в топке. Нагретая от горящего топлива металлическая поверхность такой печи практически мгновенно передает тепло помещению, а остывший воздух в помещении собирается и направляется обратно к буржуйке. Топка современной буржуйки может быть стальной или чугунной. Стальные топки выложены внутри шамотным камнем, жаропрочной плиткой или огнеупорным кирпичом, повышающий теплоемкость печи, а также ее долговечность. В нижней части топки располагается чугунная колосниковая решетка, а под ней поддон для сбора золы. Снаружи топка любой практически буржуйки, как правило, огорожена большим прозрачным жаропрочным стеклом. В зависимости от типа дверцы, печи-буржуйки делят на две основные конструкции. Первая – это устройство с самозакрывающейся дверцей, дымоход которой может быть встроен в общую систему отопления. И вторая – это печи-буржуйки, которые могут топиться как с открытой, так и с закрытой топочной дверцей. Конструкция топок этих печей буржуек такова, что даже с открытой дверцей дым должен уходить в трубу, не попадая в помещение. Поэтому их топки должны быть соединены с собственным дымоходом. Коэффициент полезного действия у таких печей буржуек с открытой топкой может достигать до 60%, а у печей с закрытой топкой еще больше, до 80%. Таким образом, более экономными и эффективными в смысле отопления являются печи-буржуйки с закрытой топкой. Печи-буржуйки с закрытой топкой оснащаются встроенными регуляторами подачи воздуха и тяги. С помощью регулирования подачи воздуха в топку добивается желаемой температуры в помещении и регулирует длительность горения топлива. Также это очень удобно и тем, что регулятор тяги исключает неполное сгорание дров и образование угарного газа в помещении. Некоторые модели буржуек оснащаются еще и термостатом или автоматическим регулятором процесса горения топлива. Они дают возможность поддерживать горение топлива в одном из заданных режимов мощности, что является также большим плюсом в плане удобства и экономии топлива. Экономия топлива также достигается путем оснащения некоторых моделей топливников таких устройств теплоемкими материалами, как, например, аккумуляторы тепла из талькохлорита. Теплоемкость талькохлорита превышает теплоемкость огнеупорного кирпича, как известно, почти в 2,5 раза. Печи-буржуйки также могут оснащаться баками для нагрева воды, которые без труда можно немного переделывать и использовать в качестве котла для водяного отопления. И в заключение еще скажу, что, на мой взгляд, разумеется, современные печи-буржуйки несомненно украсят ваш дом не хуже, чем массивные и более дорогие камины. Но, несмотря на то, что у них повышенный коэффициент полезного действия, они не смогут заменить полноценное отопление дома. Поэтому они могут работать только исключительно в качестве второстепенного источника обогрева и в качестве, конечно, украшения жилища. И это все, что я хотел вам рассказать сегодня. Спасибо всем за внимание. Жду, как всегда, ваши комментарии под этим видео. Напомню еще раз всем зрителям канала, что больше информации на эту тему вы всегда найдете на страницах сайта стройвагон.ру.
Смотрите видео на канале, распространяйте это видео в социальных сетях и оформляйте подписку.